Дональд Трамп пообіцяв нову допомогу Україні. Якщо хочете знати правду, Путін закидає нас купою. Він завжди такий люб'язний, але виявляється, що це пусте. Він вбиває занадто багато людей. Тож ми відправляємо ну деяку оборонну зброю в Україну, і я це схвалив. І знову тепер став ворогом Росії. Нато ну, ескалація гонія будуть продовжені офіційно. Сам Трамп. который принял решение неожиданно продолжить войну. Ну а Путин накинулся на инши краины Заходу. Все хорошо, если это против России. Ну что, мы это не видели, что ли? И там все прекрасно видят и понимают. Но говорят о другом. Говорять, о наша агресійності на себя посмотрите. Ось про це та не тільки розкажу вам я, Анастасія Норіцина, у новому випуску обережно зомбоящик. Але ви, друзі, не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, а також мій особистий, поставити свій лайк та написати коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі. Погнали! У меня был прекрасный стратегический разговор с Зеленским. Мы поговорили про большое количество моментов. Мы помогали и будем помогать Украине в этой сложной ситуации. Посмотрим, что будет. Я уже говорил, что был разочарован последним разговором с Путиным. Он не собирается останавливаться и будет продолжать убивать людей. Я не в восторге от этого. Ось цю заяву президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп зробив кілька днів по тому. Він повторив, що дуже розчарований своєю телефонною розмовою с Путіним, бо кремлівський диктатор не збирається закінчувати війну, а хоче й надалі вбивати українців. До речі, Путін майже прямими словами послав Трампа із його мирними ініціативами. Бо у телефонній розмові він вперше прямо сказав американському президенту, що має намір і надалі досягати цілей, так званої СВО, і ось нарешті Трампу нібито дійшло, що його весь цей час водили за ніс. Але ні, не подумайте, він не пообіцяв Україні мільярди доларів, сотні далекобійних ракет, тисячі боєприпасів і те, що бункери Путіна рознесуть. Він просто сказав, що Сполучені Штати направлять Україні додаткову оборонну зброю. Але важливо, що це сказав особисто Трамп В адміністрації Трампа сьогодні в саме ближайше времеть поставки ворожині Києву в першу чергу. Передачу ракет перехватчиків для систем Петріотов. Ну, то есть эскалация и агония в СО будут продолжены официально. Сам Трамп, который принял решение неожиданно продолжить войну, получил долгожданный подарок от Нетаньяху. Израильский премьер во время своего визита в Вашингтон вручил Трампу копию номинации на Нобелевскую премию мира. Со словами «Господин президент, вы это действительно заслужили». Номинация при этом не помешала миротворцу Трамп тут же дать зеленый свет новому пакету военной помощи Киеву, чтобы там могли защищаться. В Москве на эти новости реагируют с холодной иронией. Очевидно, поставки и так продолжаются. И мир это, разумеется, не приближает. Что будет дальше? Смотрите наш репортаж. Мы собираемся отправить больше оружия. Они должны быть в состоянии защитить себя. По ним сейчас очень сильно бьют. Нам придется отправить больше оружия, оборонительное оружие в первую очередь. То есть дипломатия опять не удел, и Москву пытаются шантажировать. Мы пытаемся помочь созданным Байденом монстром, то есть всей этой историей, которая происходит с Россией и Украиной. Это ужасно. Это ужасно. Я совсем недоволен президентом Путина. Монстра, как виразився президент Трамп, сменив снова концепцію. решено побеждать з помощью поставок оружия, есть тобто, Трамп больше голубь мира. Та беручи до уваги його попередні заяви, в яких він також був розчарований путіним і при цьому нічого гісінько не робив. Цінові обіцянки я особисто сприймаю зі скепсисом, але можливо цього разу і правда ситуація змінилася. Ну принаймні, що показово змінилася риторика російських пропагандистів. Бо якщо раніше на такі заяви Трампа вони реагували словами вдячності за намагання завершити російсько-українську війну дипломатією, то вже сьогодні вони почали його порівнювати із Байденом і знову заявляти, що Сполучені Штати це їхній ворог. То есть композиция закольцевалась. Спустя шесть месяцев на посту президент Трамп пришел к тому, с чем уходил на покой его предшественник Байден. Пауза в поставках оружия продлилась ровно семь дней. То, что с Трампом не все так просто, ну, Трамп сам сказал. Он так оценил свой разговор с Владимиром Владимировичем. Господин президент, вы угрожали Путину санкциями лично? Мы много говорим о санкциях, да. А что он говорит? Я бы сказал, что он не в восторге от этого. Но знаете, он смог справиться с санкциями, но это довольно жесткие санкции. Сейчас мы много говорим о санкциях, и он понимает, что они могут последовать. И знаете, он профессионал. Это может произойти? Да, это может произойти, конечно. Это может произойти, значит, нам надо считать, что это уже произойдет. Поэтому надо совершенно спокойно действовать, исходя из того, что санкции неизбежны. То тепер російська пропаганда почала качати тему, що Сполучені Штати не лише дадуть зброю Україні, але й будуть санкції. І ці смертельні санкції Трампа варто очікувати вже найближчим часом. Тобто, вони це своєму зомбонаселенню подають як неминучість. Але ж при цьому Путін молодець вміє з цими санкціями справлятись. Про санкции Трамп тоже сказал. Новый пакет авторства Линдси Грэма он назвал кусачем, но пока вводить не планирует. Слишком великие издержки для США и Россия поднаторела в борьбе. Президента России он называет профи в этом вопросе. Если американцы думают, что у них есть тайные рычаги, хочу им напомнить. Место пусть займут. Среди тех стран, которые так думали, где они теперь. Россия с ее ядерным потенциалом и возможностями. Страшные санкции хотите вести американцы? Давайте. Кстати, как там пролив имени товарища Сталина? Вы никогда не рассматривали такую возможность? А почему? А, потому что есть beautiful ocean, прекрасный океан. А ведь он тает угрозы. Вы хотите нас уничтожить? Хочу вам напомнить фразу, которую сказал наш верховный главнокомандующий. А зачем такой такий в котором не буде Росії? До речі, про санкції сенатор республіканець Ліндсі Грем, який є ініціатором законопроекту щодо обмежень проти Росії, написав у соцмережі ікс, що настав час надати президенту США Дональду Трампу більше інструментів для того, щоб покласти край війні. Він нагадав, що Україна погодилась на припинення вогню, тоді як російський диктатор. Путін продовжує ігнорувати мирні зусилля. Я очікую, що Сенат внесе двопартійний законопроєкт про російські санкції, який дасть змогу ввести тарифи й санкції проти країн, котрі підтримують воєнну машину нелегітимного президента Росії Володимира Путіна, та не допомагають Україні. Законопроєкт міститиме президентську відмову від санкціонування, щоб надати президенту Трампу максимальний вплив. Цей законопроєкт має 85 співавторів, і їхня кількість зростає. Настав час покласти край цій кривавій бані. Але знову ж таки, це все поки заяви. Чекаємо справді на дії. і чи будуть це дії ефективними, а не просто показовими. Бо, до речі, щодо допомоги. Американське видання Аксіос пише, що Трамп погодився на постачання оборонної зброї Україні, але при цьому скоротив обсяги. Президент США обіцяв Зеленському негайно надіслати 10 ракет перехоплювачів для систем Петріот. А це менше ніж планувалося спочатку. Ну і звісно, потребуємо ми набагато більше. Ми наблюдаємо какой-то день день в Вашингтоні. Тобто, я напомню, що за ці примірні полгода каденції Трампа після його інаугурації, вже триждень. администрация нынешняя республиканская приостанавливала выделение траншей Украине, потом что-то происходило, и эти транши возобновлялись. То есть первый раз это было сразу после инаугурации, в конце января, как раз Пит Хекси тогда это решение единолично принял, но его быстро откатили назад. Во второй раз это было в конце февраля после известной перепалки Трампа с Зеленским, и сейчас мы это все наблюдаем в третий раз. Вот, но уже в какой-то степени привыкаем к тому, что у Дональда Фредовича, что называется, 7 пятниц на неделю. Вот, но что важно, что важно в этом аспекте, что, конечно, размеры всех этих траншей, там, несмотря на метание администрации Трампа туда-сюда обратно, они неуклонно сокращаются. Да, вот, то есть сейчас, например, пришла молния от портала Axios о том, что вроде как аппаратчики Трампа согласовали выделение аж 10 ракет для систем Patriot в Украине. Ну, 10 ракет, мы понимаем, что это, конечно, объемы колоссальные. Примерно на одну ночь хватит. Як пише Аксіос Трамп, нібито сказав нашому президенту, що хоче допомогти з протиповітряною обороною України, але наголосив, що штати мають призупинити останнє постачання зброї, щоб перевірити власні запаси. Також Трамп пообіцяв допомогти знайти альтернативні шляхи постачання, оскільки не хоче надсилати зброю з американських резервів. Він має намір тиснути на європейців, зокрема на Німеччину, щоб та передала одну зі своїх батарей Петріот. Ну або ж купила ці системи. у США. при цьому Трампа турбує не лише виснаження американських запасів. За словами наближених до нього, він говорив, що це цитую не моя війна, але вона стане його війною, якщо він, мовляв, почне постачати зброю Україні. Ну вот, в целом, мне кажется, показательно, конечно, вот это обнищание арсеналов Пентагона. Хотя, казалось бы, да, военное ведомство США сейчас получает рекордные деньги, там почти 1 триллион долларов, вот, но при этом так и не научилось производить больше вооружений. Арсеналы истощились, и приходится выбирать, куда это все-таки отправлять. Поэтому еще раз, заявам Трампа рано, бо навіть, если він не припиняет. Але скорочує допомогу, це все одно вигідно росіянам. По перше, вони бачать, що Штати не можуть нормально захистити своїх союзників, можливо, навіть і себе. Ну бо ж в них на складах виявляється замало зброї. А отже, боятись Сполучені Штати не варто і можна нападати на інші країни. По-друге, це дає можливість Росії і далі проводити свої килимові бомбардування України. без поставок, которые сейчас приостановлены, Украина продержится до сентября. Без американских поставок, а дальше может наступить военно-политический коллапс. Конечно же, надо отметить, что российские удары достигают своей цели. И, очевидно, тактика дальнейших действий российского военного командования, генерального штаба, будет заключаться уже не вот, а в ударах по всей территории Украины, где поражается разный набор целей, а будет сегментированное поражение наиболее важных для устойчивости режима Зеленского сегментов а, оборонно-промышленного комплекса и электрогенерации. То есть удар по ключевым ТЭЦ на Украине, который будет осуществляться, скажем, в две или в три волны, существенным образом обнулять способности Зеленского к сопротивлению. А дальше или параллельно это удары по ключевым НПЗ. Не сегодня-завтра а Осенью даже этого года вполне возможно украинский фронт может рухнуть со всеми вытекающими последствиями. И для этого не нужно захватывать город Киев или город Чоп. Если украинская армия продемонстрирует неспособность оказывать сопротивление, это конец войне со всеми вытекающими последствиями. И Характер сво і змінився не случайно. Я думаю, що ближайше будем видеть массированные атаки по телам, по логистике. ось на це зараз Москва і розраховує, що фронт рухне, і ми всі швиденько їм здамося. Але вони знову забули, що воюють з українцями, які як казав колись шеф ЦРУ Редкліф воюватимуть голими руками, якщо доведеться, але ніколи не підкоряться Росії. Тож і Трампу цього не варто робити, бо он, кремлівські пельки прямо вимагають від нього прийняти всі умови Москви. Он опять сіятують на то, що його розговор з Путіним був не таким, як он би хотів. собственно, кому здесь вопросы? Его каждый следующий разговор его будет не таким, какой он хочет, если он не будет принимать тех, те условия, которые Россия озвучила, уже разжевала, по-моему, на всех возможных площадках и во всех возможных форматах. Примите эти условия, все будет хорошо. Нет, Трамп наступает на расставленные его же предшественниками грабли, и вот уже появляется новость о том, что он вновь готов поставлять Украине оружие. Там идет ремарка оборонительная. Ну, просто не надо лукавить. Во-первых, ну что такое оборонительное? Россия не бьет по мирным жителям. Россия бьет по, например, складам вооружения. Оборонительное оружие – это, условно говоря, комплексы «Патриот», которые прикрывают что? Склады ГСМ, склады с наступательным вооружением, склады с американской или европейской или натовской техникой. Ну тогда, как, о, о, каком, о, о каком оборонительном оружии можно говорить в принципе в таком конфликте? Ясное дело, что э, ПВО это такой же компонент э, украинской военной машины на э, демонтаже, который настаиваем мы. Это э, вопрос демилитаризации, вопрос денацификации. Эти все темы, как подчеркнули накануне в Миде, они никуда не ушли с повестки дня, если Дональд Трамп это не может понять. До речі, про ті теми, які накануні подчеркнули в МІДі. там офіційно озвучили умови Росії мирного врегулювання війни проти України, і вони різко розходяться із планами адміністрації Трампа. Срочні новини. Міністр іностранних діл Лавров в інтерв'ю венгерської газеті заявив тільки що що Росії не нужна пауза, яку Київ використовує для перегрупування. Річ має йти ісключно і исключительно в зв'язку Лавров ще раз сказав, що третій. раунд российско-украинских переговоров так и не согласован. Он, что называется, прорабатывается. Дату прямо сейчас выбирают. Киев не представляет население Юго-Востока страны, поэтому претендовать на применение принципа территориальной целостности Киев не может. Москва, разумеется, остается открытой для политико-дипломатического урегулирования. Важно! Демилитаризация, денацификация, отзыв исков, Отмена санкций против России. Возврат активов должны быть, все это, впервые, наверное, так формулируем, должны быть прописаны в мирном соглашении России и Украины, если мы пытаемся его заключить, заявил министр Лавров. Еще раз. Демилитаризация в мирном соглашении. Денацификация в мирном соглашении. Отзыв выстав, отмена санкций, возврат всех активов. Напоминаю, что украли у нас... Паніше 300 мільярдів доларів. Також для українського урегулювання необхідно міжнародне правове признання нових територіальних реалій. Ну, Наші вимоги, в самом деле достаточно жорсткі і становятся только жорстче. Тобто, Росія вимагає офіційної капітуляції України. Ніяким миром там і не пахне. І ви помітили, що кожного разу список їхніх вимог. Расширяется. Что от нас требует? Прекратите огонь, а мы ничего сделать для вас. Не, не только не хотим, но, наверное, и не можем, говорит Трамп себе, отвечая. Потому что Европа, видишь, как, э, в какую заточку ушла. И он не может от них. И он, видимо, решил отползти. Оружие не буду поставлять, пусть европейцы поставляют. А, а нам-то что, легче, что ли, от этого? У нас есть те вопросы, о которых мы говорим. Наша безопасность. Наша безопасность. А наша безопасность, когда у нас в пяти э, э, минутах э, ракеты никого не волнует. То есть, значит, мы правильно говорили в 2021 году, мы вам говорили, нам не надо никакой территории. Вы превратили братскую Украину в, то, в такой же объект через определенных субъектов вот этих в военной формы, которые натянули эти тужурки, и правят этим народом. И дурят их там. Включили этот телевизор, и дурят, русские хотят, русские хотят, русские всего лишь хотят. Договориться по 21 году. Мы сказали, мы не хотим жить под дулами ракет, под дулами бомбардировщиков. Вот как вот сейчас они прилетели, 14 бомбардировщиков, отбомбили, улетели. А здесь даже прилетать не надо. Им достаточно с территории Украины запустить вот, вот этим же бомбардировщиком. И все. И что? И мы говорим: так, ребята, нет, нет, нет. Вы хотите перемирие, и мы хотим. Вы хотите, чтобы не гибли люди, как он там все время говорит, русские гибнут, украинцы. Конечно, мы этого тоже не хотим. Но мы еще больше не хотим вот стоять вот так, вот как иранцы. Вы нас избиваете, а они говорят, так, согласитесь с этим и скажите, что все, вы ничего не будете делать. Ну вот, конечно, Россия на это не может пойти, но ну, никак не может пойти. Именно поэтому я же вижу, к чему все это двигается в геополитике. Скорее всего... Перемірі в время вірня не стоїть сьогодні. Дипломатичний процес знаходиться в кризі, тому що Москва відкрито відкидає будь-які мирні ініціативи. Росія продовжує тиск на фронті та терористичні атаки на український тил, але не отримує у відповідь жодних болючих наслідків. Ба Більше через слабкість Заходу вони дозволяють собі прямо погрожувати не лише Україні, і це робить не хворий Мєдвєдєв, а Путін. Вот послушайте, с каким тоном он говорил про страны НАТО та их правильные действия до России. Все хорошо, если это против России. Ну что, мы это не видели, что ли? И там все прекрасно видят и понимают. Но говорят о другом. Говорят о нашей агрессивности. На себя посмотрите. Значит, У нас есть хорошая поговорка. да? Значит, соринку замечают в чужом глазу, в своем брюна видеть не хотят. И что происходит? Вот э, на фоне этой риторики об якобы мнимой агрессивности России начинают э, говорить о необходимости вооружаться. Ну, пускай вооружаются. Но давайте посмотрим на, э, на структуру этих расходов, на структуру этих вооружений. первой часть я сказал: мы считаем абсолютно необоснованной ссылка на агрессивность России. Не мы агрессивны, а Запад, этот так называемый коллективный, агрессивный, то они все время нас хоронят. Сами скоро А нас хоронять постоянно не переставає. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді. Дотримуйтеся інформаційної гієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Нріціна. Побачимось.